Всем привет! Сегодня у нас будет реакция на видео про Верити, анимацию про Верити из Майнкрафта. Просто решил подумать, как бы я видел то, что все снимают это, я подумал, а я что, хуже что ли? И решил тоже снять. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Набираем на этом видео 20 просмотров, и я снимаю вторую часть второго видео про реакцию. Ну что, поехали! Я это снимаю на телефон, сразу говорю. Верите? Прибавим чуть-чуть. О мой бог! Прибавим. Так, там вначале была какая-то страшная вставка. Сейчас у нас какое-то такое вот старое, как будто на камеру старую такую снимали. Житель ходит, поет, никого не может найти. Песенка на английском. Мама. Ой, все, скушали жителя бедного. Пока, житель. Так, просится надеть наушники. Ладно, я здесь. Так, что это у нас? Откуда этот звук? Коробочка? Он исходит из коробки? О, Угу. что Ой. это, черт возьми? Шарик! Что это за херня? Привет, я Верити, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно, я знаю все. А почему Верити на русском? Он же вроде как на английском-то должен был сделать. Ну ладно, продолжаем просмотр, не будем Хорошо, обращать на хорошо, это внимание. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Мимо умный. Отлично. Всё, я думал, он Какая скажет столица 22. Франции? Все, я обиделся. Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Ты спроси, то у него что-то думаю, нормальное. Что это довольно странно. Если он умный, то спроси у него что-то я нормальное. не Там, буду где этого терпеть. деревня, как добыть алмазы, где находится Ладно, эндердрак. давай Что за звук попробуем сейчас то, был? что нельзя загуглить. Что за звук сейчас В был? каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Мгм. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? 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 Что это? Какой-то страшно немножко Торговая выглядит. марка? У него торговая марка? Торговая марка. Ладно. Я никогда не додумался, то, что это торговая Хорошо. марка. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, Мне хорошо. сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Мгм. Я буквально не знаю, о чем он. Мгм. Хотя я Интересно, уже знаю, что он интересно. о Верите. Надеюсь, вы поняли. Блин, вот Верите, он так Я не страшно совсем как-то в понимаю, инвентаре немножко выглядит. Чем этот мод отличается? Может, потому Просто что улыбается, здесь по есть кайфу ему. Верите? И все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Блин, вот, Надо добыть немного железа, вот построить этот чел, дом он, и- короче, сейчас объясню. Он решил вставить смешную ставку, чтобы нам не так страшно было. Ну или он, может, просто не знал, то, что еще будет так страшно потом. Потому что из той ставки можно понять, что будет страшно, скорее всего. смотрительную площадку. Хай, я. Ну, Ладно. почему 20 Почему угля. на Этого старой должно версии хватить. играет? Ого, а здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. Ну, понятно. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Говори. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Ты спроси-то у него реально что-то уже прикольное. А Это какой звук? интересное, полезное. Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Да. Это скучно. Стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, Да. ладно, ты куда? можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только Его правду. нельзя удалить.
Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Почему он реально играет на старой версии, но я видел там медь? А! Что это было? Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, Вы тоже заинтриговал ты забудете. меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Но он боится то, что у тебя Верити в инвентаре. Сигма. Что? Почему я это вообще пою в 2026 году? Пиздец. Такой же вопрос. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Ну Это да. невыгодно. Как скажешь. Здорово? Что ты его слушаешь? О! Подожди, ты был прав. Хм. Я знал. Так, ну и строят вот такой красивенький домик. Почему-то он мне напоминает черепок. Ну, да ладно. Сверху вот так, если посмотреть, то реально черепок напоминает. Ну, надеюсь, то, Ладно, что я это закончил так и свой задумалось. дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но что есть, то есть. Братан, Верите, я такой завтра будет дом дождь? не построю Да. никогда. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Домик. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, Темно. так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа В салата. смысле, подожди. В Я Майнкрафте же нет пиццы. вчера и вправду ел пиццу. Что? Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Верити знает, что он делал в реальной Ладно, жизни. ладно. Забыли. Офигеть. Интересно, интересно. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Чё? Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Он их сожрал! Он их сожрал, чел! Он их съел! Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы Почему у него купить такое все что-нибудь зеленое? хорошее. Оно как бы Но мне одновременно нужна напоминает еще одна деревня. очень старые версии, типа альфа. Но там есть медь. Что у него, конечно, такие какие-нибудь ресурс-паки Погоди, есть. Или это шейдер? одна, и рядом с ней есть Больно еще одна зеленая деревня. просто травка, муравка. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблочки. Яблоки. Это та самая деревня, про которую говорил Верити, где нет ни одного жителя, где они исчезли. Где жители? Да, это она. Это она. Почему никого нет? Их Погоди. Верити скушал. Это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Чел, уходи оттуда, то оно тебя сожрет. Никого. Вот за этим домиком схватила рука жителя. Погодите, я хочу спросить у верите. Верить, не верить, а верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Угу. Как Ты будто их съел. был рейд жителей? Да, верите. Верите зарейдил их. Ну что? Кто-то был очень голоден. Верите был голоден. Блин, такая атмосфера напрягающаяся. Неприятно мне смотреть. Я надеюсь, тут не будет неожиданных скримеров, а то я кину телефон в Мне стенку. это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне Да, анекдот. все хорошо. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно!
Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Факт. Ух. Я на вершине горы. У. Она, походу, плоская. Вау! Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. М, Я здесь вижу почти все. Логично. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Ну да. Почему звук как будто дофамин? Дофамин корнер. Отлично, я закончил смотровую площадку. Ура! И она выглядит довольно офигенно. Ну да, кстати. Что Прикольно. было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Блин, верите, он такой умный вообще. Какое твое любимое и- место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную Все, вышку? зря он это Там, сказал, где он твое потом место туда спавна. придет, сожрет его. Оттуда все нафиг. видно. Звучит неплохо. Зря он это сказал. Потому что Подожди, что? недовольный. Что с ним? Мама, что-то. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Ладно. Эй, верите? Мне вот интересно. У него за можешь окнами ли так ты создавать темно. звуки, к Что с примеру, тобой не и из Майнкрафтом, мама? Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Песенку. Малинки, малинки. Это та самая песня, с которой житель там искал жителей своих. А прикинь, сейчас этот монстр их услышит и придет туда за ним. Эту песенку услышит. Это на самом деле неплохо. Страшно. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус? Так, что это? От чего мы лица сейчас видим? Что это, что это, что это, что это? Мы от лица монстра видим? Мы монстр? Чел, посмотри сюда, пожалуйста. Посмотри сюда. Ты дебил. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. О как? Услышал тебя, родной. Чего? Что-то случится через 3 дня. Ага. Что случится? А он к ней это Эндерман или что это? Что-то плохое? Да. А. О, Ну, я- я могу это? Я бы после такого вышел из Майнкрафта, удалил себе компьютер. Ну да ладно. Остановить. Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Огородничек. Офигенная защита. Так, И хорошо. дырочка. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Где ты лаву в деревнях найдешь? В смысле, в кузнице? Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если Надеюсь. кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Ну, Это согл, что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Скорее наоборот. Твой дом это Бум. аварийный пункт. Блин, ну Верити, он так жутко выглядит, когда Ты- ты улыбается. Выглядишь по-другому. Согласен. Я всегда так выглядел. 2 дня осталось нам описано в углу. Я- Угу, услышал? Не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Наверное. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? И дверь открылась. А, Ты это сделал? Привет? Офигеть. А что если и тогда он Ладно, просто, Верите, когда он первый раз его попросил издать звук, который... Ну, короче, издать звук открывающейся двери, он открыл дверь в деревне.
Или вообще рандомную дверь в мире? На самом деле. Не знаю. Я не знаю, что происходит, но Да все ты в нормально. порядке? Ой, блин. О, что это? за фигня? Заткнись. Останови это! Блять, останови это, верите? Тикнулся. Я тоже. О, боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? М, Но Вкусно. ночь так не звучит. Наверное. Ты... ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Согласен. Что ж, мне нужно будет построить Скинь его в защиту лаву, вокруг просто дома возьми этот в шарик и виде скинь в стены лаву. и Молли поможет. поговорить с ним об этом. Отлично, я закончил стену, но она Она без тебе не защиты, поможет. а для поиска пути. А, ну тогда Я ладно. могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Угу. Они кто? Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них А, просто так это ничего не шейдеры у тебя видно. такие темные. Так зачем ты с Поэтому- ними играешь? Я поставлю сюда, и А, он то есть будет ты тут, сделал. если понадобится. То есть ты сделал фонарик, чтобы его не взять с собой, чтобы с ним ходить, а положить его в рамку, чтобы его взять, когда будет уже слишком поздно. Ну, тут просто еда. Зачем он жареную свинину? Жарил. Верите? Ну, ладно. Сорок. Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Хм, Ты Согласен. то существо, которое приближается? Да-да-да-да-да. Верите? И песенка заиграла. Нет. Нет. Что у него там на стене? Ты. Пишите в комментариях. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Еще ему комнату Я с такую, тобой типа, сделал, покончу. как алтарь какой-то. Блин, ну я бы хотел с этим модом поиграть, но оригинального я никак не могу найти. Хорошо, Это верите. оригинальный мод. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Согласен. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Мгм. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, Я тебе Конечно, сразу знаешь. сказал, не надо было ты ему всё говорить. знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Интересно. Я говорю... Зачем он С рассказал? меня хватит. Все, с меня Зачем хватит. он рассказал, где его база? Я знал, что ему не стоит доверять. Курочка. Чикен. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Угу. О, у меня нет Произойдет. камня. Тебя съедят. Ладно, придется развести костер. Костерчик. Почему ты его не поставил дома, поставил на улице? Ночь наступает. Понимаю, дым будет, слишком но зато быстро. не надо будет из дома выходить, Тем чтобы более просто это себе скоро курицу произойдет. пожарить. Но я должен быть в порядке. Я запер верите, и я на страже. То, что ты его запер, мне кажется, не поможет чуть-чуть. Окей, у меня есть еда, Да, броня, да. блоки. Угу. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Возьми на всякий случай блоки. А то надо будет Ладно, застраиваться. пойду спать. Верите? Ты не можешь заснуть. Чего? Нет. Выйди на улицу. Нет. Этого не может Выйди быть на здесь. улицу. Его просто не может быть здесь. О, нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Мгм.
Что-то мне не нравится. Я боюсь, что сейчас он как... Смотрите, это похоже на ту самую вставку сначала. Это музыка верите? Включи Твою мать. Что это за Верите? фигня? Беги! Мой бог! Нет, верите, верите! Беги! Сейчас, давай! Я бы после такого удалил себе компьютер. Я бы после такого Боже, удалил себе уходи! Что я Изыди! наделал? Что я наделал? Я не знаю. Подожди. Сзади него стекло. Сзади... Сейчас он в окне появится, 100%. Сейчас он в окне появится. Ладно. Я думаю, он ушел. Мгм. Но я не глупый, чтобы Я не идти и думаю. проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько Не потребуется. смотри в окошко, пожалуйста. То, что Я музыка закончилась, выкину телефон это в не стенку. значит то, что оно ушло. Я не настолько глупый. Я обосрался. Это было очень страшно. Сейчас все нормально. Я бы удалил компьютер после такого. Я бы просто взял и удалил компьютер. Ладно, всем спасибо за просмотр. Было прикольно, интересно. Я обосрался, не знаю, как вы. Всем пока.